Так, всем привет. Короче, беда с моим Кови случилась. На следующий день после покатушки завел, а мотор начал стучать. Как-то странно. Проверил, вскрыл крышку, проверил люфт сцепления. Там все нормально, все вроде как в допусках, там люфтит немножко. Открыл крышку клапанов. Все клапана на месте, как бы без каких-либо больших зазоров или открученных болтов. В общем, все там нормально. Так, сейчас я тут флейту вставил, чтобы было слышно, как стучит. Сейчас заведу. Пробег, кстати, всего лишь 1300 и всего лишь 44 моточаса. Только что с помощью отвертки прослушал, где больше всего стучит. Как слушать? Просто прикладываем к уху вот эту пластиковую часть и концом отвертки дотрагиваемся до определенных участков двигателя, и тогда будет хорошо передаваться звук. Вот, и явный стук где-то вот в голове. То есть, когда на цилиндре слушаю, слышно, да, как поршень там шелестит. Вроде явных таких каких-то ударов нету. Но отчетливый стук слышно в голове. Сейчас, конечно, еще проверю цепь. Может, с цепью что-то. Ну, натяжитель отключу, посмотрю, насколько он вытянут. И буду, наверное, скрывать голову. И вот я пробую его вытащить, он тупо заклинил. Пытался вот сюда вот отверткой продавить, он вообще не двигается. Так, расклинил я его. Засунул туда электрод и молоточком сверху легонечко постукал, и он отдуплился. Вот, пожалуйста, видите, вот он вылазит. Сейчас его соберу. Так, ну что, натяжитель цепи установил. Сейчас попробуем завести, послушаем, стучит, не стучит. Так, вытащил опять его, и он опять заклинил. Походу там эту цепь так колбасит, что он его забивает просто туда. То ли пружинка слабая, то ли цепь там уже растянутая до непонятного расстояния. Сейчас попробую вытащить пружинку и засуну его назад и попробую электродом надавить, завести, посмотрю, что будет. Сейчас надавлю рукой на натяжитель. Буду его давить на него и заведу мотор. Вот я давлю, вроде стука нет. Отпускаю, появляется стук. И все, его заклинило. Купил натяжители цепи. Вот родной натяжитель цепи, который стоял, который сдох. Вот видно, да, что он не держит. То есть он просто тупо слезался. Цепь колбасит, и оно его просто слезало, наверное, само вот это вот затвор вот этот вот. Вот купил два натяжителя. Один с какого-то скутера,
один с какой-то Ямахи. Ну, наверное, малокубатурной, тоже китайской. Короче, суть такая, что они по сути одинаковые, единственное в них разница. Вот этот фиксатор. То есть на одном такой побольше, на другой поменьше. Вот. Ну и внешняя длина разная. Вот. На этом длина вот такая вот, как на вот этом дешманском, с маленьким фиксатором. Вот эти натяжители как бы держат. То есть пальцем их нереально продавить. Конечно, качество этих запчастей, вот оно все люфтит. Вот, но держит. Я буду ставить вот этот с более толстым фиксатором, потому что плотный этот, ну, место контакта больше, по идее, держать должно сильнее. А тут видно, вон зубчики маленькие на этом фиксаторе снизу, которые совпадают с зубчиками на этом штоке. Вот здесь, ну, здесь похоже они слезались просто. Ну, короче, да, ну, оно не держит, значит слезались. В общем, еще остается открытый вопрос, что с цепкой ГРМ. Все-таки немного поездил, даже неизвестно, сколько я поездил на заклинившем успокоителе, натяжителе. Вот, и получается, вопрос нужно, ну, как-то ее проверить. А я, в принципе, проверить можно просто. Выставляем по меткам. Вот, на верхней шестерне R с рыской стоит в правом окошке, и L с рыской стоит в левом окошке. Ну, в общем, верхняя мертвая точка. А также, ну, можно еще посмотреть здесь на генераторе сбоку. Потом подсвечу, тоже есть метка. Вот, и в таком положении цепка как бы ослаблена. То есть кулачки смотрят вниз на распредвале. Они на ось коромысл не давят. Цепка нигде не натягивается, то есть она просто висит. И можно просто вот засунуть. И вот тут упирается уже в башмак. То есть цепка как минимум с этой точки зрения не растянута. Обычно на растянутых цепках оно почти уходит там аж почти до конца. Поставлю этот натяжитель, заведу его, поставлю. И потом еще проверю, насколько ровно метки совпадают на шестерне распредвала и на этом генераторе вот тут в окошке. Установил натяжитель, предварительно взвел его в эту сторону, вытащив пружинку с этим болтом, что ли. И теперь вставляем болт и закручиваем. И натяжитель выдвинется настолько, насколько нужно для того, чтобы натянуть цепь. И по ходу растяжения цепи он на вот этих защелках будет выдвигаться и не будет задвигаться назад, и тем самым будет держать натяжение. Вот так вот он работает. Прокрутил несколько раз мотор против часовой стрелки после сбора натяжителя и его установки. И что видно? Метка R посередине, метка L посередине. Вот, и метка T на генераторе тоже посередине. Это с учетом того, что большой запас у натяжителя, ровно стоят метки вверху на распредвале и внизу на генераторе. То есть можно сказать, что цепка еще живая. То есть то, что она на нерабочем натяжителе поработала, это ее не убило. Вот, можно еще взять вот шилом, например, попробовать вот сверху звенья вверх позадирать. Они не должны болтаться сильно. То есть
какой-то там микролюфт, может быть, будет, ну, потому что оно ж все с зазорами. Вот, но вверх она не должна подниматься. То есть, судя из этих 3 факторов, я делаю вывод, что у меня цепка еще живая. Ну что, сделал одну каточку. И новый натяжитель тоже рассыпался. Вот, видно, послизывало зубья. Ну, вообще он заклинил, потому что там пружинка. Вот, она тоже потрескалась, полопалась. Собственно, начал разбирать мотоцикл. Так, буду смотреть, почему же так колбасит цепь. Ну, процесс разборки не буду показывать. Уже потом по факту покажу, где проблема. Так, смотрите, снял крышку клапанную. Ну, с ней все в порядке. Поставил сломанный натяжитель, который работает, ну, как пружинка. То есть вот тот первый родной, который не держит. И вот сейчас посмотрим на цепь. Я буду крутить медленно. Вот, и будет видно, как она прыгает. Там видно верхушку вот этого пластиковой натяжителя, или что оно такое. Сейчас буду крутить. Вот видно, что он ходит. Вот раз упал вниз. Вот раз. То есть по логике он должен быть примерно на одном месте. Вот, то есть вот я тяну, цепь натянута. Вот, видно было, дернулся. Опять дернулся. Вот видно, как он ходит. И вот таким вот образом он разламывает натяжитель. В общем, достал я распредвал. С ним все хорошо, вообще как новый. Вообще без единой царапинки. Подшипники вообще идеальные. Звезда тоже ровная, все с ней хорошо. Проблема оказалась в цепочке. Дело не в том, что она растянута, а дело в том, что она заклинившая. У нее звенья клинит. То есть вот некоторые звенья нормально как бы сгинаются, а некоторые туго. То есть вот, вот видно, да, вот я ее взял за конец, она плохо, короче, выгибается. То есть я ее прокрутил всю, и есть звенья, которые прям залипают. Ну вот видно, да? То есть оно не разжимается, оно должно быть свободно двигаться. И вот ну, на камеру это непонятно. Вот я в руках ее двигаю, она прям с такими щелчками как бы сгибается. Так, снял крышку. Вот такое вот интересное магнето. Не такое, как на, например, 166-м моторе. Цепочку можно снять, не снимая магнета. То есть у кого нету съемника, это очень удобно. То есть тут просто бросаем цепку и через низ вот ее просто протягиваем. А потом через низ ее с помощью какого-то крючочка вытягиваем наверх. Но чтобы его не сломать, я все-таки сниму магнета. Вот новая цепочка. Она мягенькая. То есть видно, да, как она вот гнется, так сказать, да.
Сейчас покажу та, что стояла на мотике. Вот та, что на мотике. Она даже под своим весом вот, ну, не хочет выпрямляться. Вот некоторые звенья даже, вот когда натягиваю, они не становятся на место. Ну, то есть и вот как она. Вот, то есть я ее прокрутил, она все равно не выровнялась. Кстати, по поводу родного железного фильтра. Вот видно мелкую стружку. Ну, блин, не фокусируется на пальце, но вот она блестит. И вот видно, вот, да, вот грязь. Так что, ребята, ставьте бумажные фильтра. Они больше задерживают вот такой вот мелкой пылеобразной стружки. Цепку новую протянул. Вот, отодвинул немного силой вот этот натяжитель, успокоитель или башмак, что оно такое. Вот. И с помощью вот так стяжек, то есть прицепил цепку на стяжку здесь, протянул сначала стяжки, взял, протянул стяжки, затянул стяжки, все, цепь на месте. Проверяем, чтобы она тут на все зубья легла снизу, чтобы не было там бульбы. Ну все, собираем назад.